Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Сегодня в Украине поминают жертв Голодомора. Из-за конфискации урожая, спланированной советской властью от голода в ОССР, погибли миллионы крестьян. Четыре года назад апелляционный суд Киева определил окончательное количество жертв голодомора в Украине. 10 миллионов 63 тысячи человек. Это четверть населения нынешней страны. Люди умирали от голода, хотя в государственных резервах хранились значительные запасы зерна, и советская власть экспортировала его за границу. В то же время голодающих не выпускали из вымирающих сел и отказывались принимать помощь для них из-за рубежа. Сегодня по всей Украине состоятся памятные мероприятия под лозунгом «Голодом убивали нашу свободу, непокоренные в 33-м непобедимы». И также сегодня в 16.00 по распоряжению президента Петра Порошенко состоится минута молчания. Искусственный голодомор ⁇ одно из самых серьезных преступлений прошлого века. Об этом сказал представитель Белого дома Джордж Эрнест, выражая соболезнования украинцам по поводу годовщины трагедии. В Соединенных Штатах отдают должное выносливости, мужеству и силе духа народа Украины. Это качество, на которое украинцы опираются и сегодня, перед лицом большой беды, стремясь построить процветающее, безопасное, демократическое государство, подчеркнул представитель Белого дома. СБУ предложит новому парламенту вести уголовную ответственность за отрицание Гладомора. Об этом накануне заявил глава службы безопасности Валентина Ливайченко. Подобная практика в мире уже есть. В Израиле наказывают за отрицание Холокоста. Не менее важным является и вопрос запрета на законодательном уровне политила, организовавший геноцид против народа Украины. Это необходимо для того, чтобы в будущем такие преступления не повторились. На Донбассе, как и в 30-х годах, люди страдают от голода, появляются концлагеря. Ответ на вопрос, кто нас уничтожал, важен для Украины и мирового сообщества. Это вопрос национальной безопасности страны, уверен Валентин Наливайченко. За минувшие сутки боевики 18 раз открывали огонь по населенным пунктам с целью дискредитировать украинских военных. На Луганщине минометные расчеты сепаратистов работают с территории населенных пунктов Смела, Раевка, Славяно-Сербск и окрестности Луганска. На Дебальцевском направлении террористы ведут огонь с промышленных объектов и жилых районов Янаки, Горловки и Чернухина. Возле Донецкого аэропорта наблюдается повышенная активность банформирований. Вблизи села Пески боевики попытались атаковать опорный пункт села ТО. Украинские бойцы атаку успешно отбили. Информация о количестве потерь террористов уточняется. Боевики продолжают минировать территории, в том числе прилегающие к городам и селам. Разведка села ТО прилагает усилия для предупреждения взрывов. Террористические группировки продолжают игнорировать принципы гуманитарного права и международных конвенций в сфере использования определенных типов боеприпасов, вооружения и военной техники. В частности, неоднократно фиксировались попытки установления ими противопехотных мин на территориях, прилегающих к населенным пунктам. За минувшие сутки разведка сил АТО предупреждено срабатывание ряда взрывных устройств. В километре от города Счастье зафиксирован взрыв противопехотной мины. Двое бойцов сил АТО погибли один военнослужащий получил многочисленные ранения. Сейчас врачи борются за его жизнь. Всего за сутки потери наших войск составляют 14 военнослужащих. Четверо погибших и еще 10 получили ранения. В городе Золото на Луганщине за минометного обстрела погиб 60-летний житель. Как сообщили в Луганской облгосадминистрации, за минувшие сутки боевики обстреляли населенные пункты области 48 раз. Под огонь попали Чернухина, Трехизбенка, Крымская, Попасная, Ольховая, Макарова и Петровка. К счастью, снаряд повредил распределительную установку. Город остался без воды. В станице Луганска разрушен жилой дом, поврежденный участок газопровода и линии электропередач, из-за чего остановили работу две котельные. Устранить повреждения пока невозможно из-за боевых действий. Контрразведка СБУ задержала лидера диверсионно-разведывательной группы ДНР. Как сообщат в СБУ, проведенная совместно с Минобороны операция уникальна тем, что диверсанта с позывным Код схватили на подконтрольной боевикам территории. У задержанного изъяли оружие, средства связи и карты с обозначением на них блокпостов сил АТО. «Кот» возглавлял группу из 20 российских наемников, которую координировала ФСБ. По заданию ФСБшника с позывным «Саша» боевики Готовили теракты в Авдеевке. В частности, планировали заминировать автодорогу и атаковать украинский блокпост. За сутки в Украину через пропускной пункт изварина из России зашло до 20 единиц военной техники. По данным штаба АТО, колонна двигалась в направлении Луганска. На границе с Украиной продолжается ротация регулярных подразделений вооруженных сил Федерации. Мотострелков заменяют танкисты. В районе населенного пункта Трехизбенка все чаще летают российские беспилотники. НАТО отмечает передвижение российских войск танков, артиллерии и систем ПВО в Украину. Об этом заявил генеральный секретарь Альянса Йенс Столтенберг. По его словам, это подрывает Минские соглашения и углубляет конфликт. Столтенберг по прибытии в Литву в очередной раз призвал Россию вывести войска с территории Восточной Украины и отвести их от границы для деэскалации ситуации. В свою очередь, президент Литвы Даля Грибовскайте на совместной пресс-конференции с Генсеком НАТО обвинила Россию в терроризме. Мы видим, что на востоке Украины теперь постоянно присутствует русская армия, русские солдаты, в то время как сама страна отрицает это и открыто лжет. Страна, которая приказывает своим солдатам убрать маркировку своей техники, имеет все признаки страны, поддерживающей международный терроризм. Мы отмечаем движение войск, танков, артиллерии и систем ПВО в Украину. Мы также видим движение колонн к линии разъединения. Таким образом, мы видим движение сил в западном направлении, в восточной Украине. Это очень серьезно, поскольку подрывает Минские соглашения и углубляет конфликт. В Украине увеличат численность и улучшат оснащенность вооруженных сил. Об этом заявил министр обороны Степан Полторак на встрече с представителями военно-дипломатического корпуса, аккредитованного в Украине. Он подчеркнул, что в связи с существующими на сегодня угрозами делать это нужно очень быстро, ведь на территории нашей страны находится половиной тысяч военных российской армии. Полторак также сообщил, что Минобороны подготовила проект новой редакции военной доктрины. В ней предусмотрено признание потенциального противника, уточнены вопросы современных военных угроз и отмена внеблокового статуса Украины. Но правительство США выделило Украине дополнительно 320 миллионов долларов в качестве помощи. 118 миллионов из них пойдут на оснащение и обучение вооруженных сил Украины, чтобы улучшить контроль и охрану госграницы. На эти деньги закупят средства защиты и связи, приборы ночного видения, тепловизоры, транспортные средства и тяжелую инженерную технику, а также патрульные катера. Тем временем Минобороны США передала в Украину три легковесные противоминометные радио радиолокационные системы. Об этом сообщил спикер Пентагона Стив Уоррен. Всего американцы в ближайшие недели доставят 20 подобных радаров. Эти системы фиксируют минометный огонь и рассчитывают источник происхождения обстрела. В середине декабря американские военнослужащие начнут подготовку своих украинских коллег. В Польше проходят военные учения «Черный орел». В них участвуют как польские, так и британские военнослужащие. В маневрах задействовано 1350 солдат и более 300 единиц бронетехники. Эксперты отмечают, что это крупнейшее военное учение в Восточной Европе с британским участием за последние шесть лет. Совместный польско-британский танковый корпус готовится отражать нападение условного врага, надвигающегося на Польшу с востока. Говорить вслух о России тут не принято, однако кто враг, и так понятно. Примечательно, что британским военным перед отправкой в Польшу запретили брать с собой личные мобильные телефоны, Планшеты, ноутбуки. Контрразведка опасается, что российские хакеры могут получить к ним доступ. А для меня самым главным во время этих учений Черный Орел было обучить свой персонал штаб и войска быть готовыми действовать совместно с войсками союзников. Мы тренируемся, используя те же процедуры, процедуры НАТО-1. Мы отрабатываем наши навыки взаимодействия, мы приходим к общему пониманию ситуации и совместному процессу принятия решений на поле боя. У России нет инструментов, чтобы поддержать мировые цены на нефть. Такое заключение сделали эксперты в области энергетики, опрошенные агентством Рейтерс накануне саммита ОПЕК. Если остановить добычу, нефти замерзнут скважина. Если снизить экспорт, нефть будет негде хранить. У Москвы нет достаточного объема резервуаров для длительного хранения сырья. Новые нефтехранилища или супертанкеры она так и не построила. Тем не менее, на саммите нефтяного картеля в Вене Россия попытается убедить других производителей остановить снижение цены и сократить объемы добычи. Котировки нефти уже упали ниже 80 долларов за баррель. В то же время российский бюджет на следующий год сверстан, исходя из цены в 96 долларов за баррель. Спасибо, что вы с БТБ. Желаю вам хорошего дня и до встречи уже меньше, чем через час.